Здорово, криптоны! И в этом видео покажу, как можно зарабатывать на арбитраже токенов на листингах. То есть, когда токен только выходит на биржу, у нас появляется арбитражная возможность между разными биржами. И в этом видео покажу на примере токена WOW. Также мы разберем еще один пример, как можно забирать профит, когда токен только залистился и у нас появляется арбитражная возможность. Я разберу подробно свою сделку, поэтому смотрите видео до конца. Обязательно поставьте лайк, поделитесь видео с друзьями, пишите комментарии, занимаетесь ли вы арбитражом криптовалюты или нет, будет интересно почитать. Но мы переходим к самой сделке. Ну что, народ, погнали к обзору первой сделки. Я вам покажу, как можно зарабатывать на листингах. Сейчас у нас сделка будет по токену WOW. Я заходил в шорт по данной монете. Сейчас покажу, как это все делать. Смотрите, у нас токен на гейт просто нереально льется. Я открывал шорт по цене 0.5127. Собственно, вы видите на своих экранах. То есть я открыл шорт на втором плече, на бирже гейт я зашел, и шорт уже приносит $255 прибыли. И одновременно с этим я зашел на биржу MEX и подготовил ордер на покупку на всякий случай, потому что если цена вдруг резко начнет расти, у меня нет сейчас ордера на покупку, у меня нет спотовой позиции, у меня есть только открытый шорт, то есть я сейчас нахожусь в очень рискованной позиции. Чтобы находиться в дельта-нейтральной позиции, у меня должен быть либо лонг на фьючерсах на другой бирже, либо спотовая покупка на такое же количество токенов, чтобы мы находились в дельта-нейтральной позиции. Но из-за того, что токен резко падает, просто льется нереально, поэтому я не открывал, соответственно, спотовую покупку, и поэтому я готовлю ордер сразу заранее, если вдруг цена резко начнет расти, чтобы я смог зайти по цене 0.465. Как мы видим, цена на Мексе у нас составляет 0.37, а на гейте она у нас 0.40. То есть у нас есть спред, который, соответственно, я собираюсь забирать. Так я зашел раньше гораздо в эту сделку, то мы просто ждем, пока цена еще ниже упадет. Как только нам хватит профита, мы можем его забирать. Цена, в принципе, льется уже 0.36, 0.37 на бирже Gate.io. В принципе, можно закрывать позицию на 1800 токенов, берем и закрываем позицию, то есть покупаем лонг, так у нас был открыт шорт. После закрытия позиции мы можем посчитать, сколько у нас вышло прибыли с этой сделочки. Продаем 1800 токенов, точнее покупаем, так у нас был открыт шорт. И давайте посмотрим, сколько получилось заработать. Итого со сделки вышло $274 просто на шорте на листинге, то есть токен только залистился. За счет спредов, то что на одной бирже он сильно дорого стоит, а на других он сильно меньше, естественно, будет какая-то средняя. Если токен сильно переоценен, он будет стремиться к токенам, которые стоят гораздо дешевле. То есть, ну, как бы это один и тот же токен, просто стремится к этой цене, то есть стремится к этой средней. Вот, за счет арбитражников, за счет других трейдеров происходит вот это вот схождение цен. И, соответственно, мы это забираем, мы шортим токен там, где он сильно стоит дорого, и там, где он стоит дешево, мы можем заранее подготовить ордер на лонг, либо на покупку, чтобы находиться в дельта-нейтральной позиции. Но в данном случае нам это не понадобилось, потому что токен реально сильно очень падал, и поэтому нам не пришлось открывать хеджирующую позицию. Мы просто открыли шорт, подождали, пока цены сойдутся, и закрываем данный шорт и забираем $274 прибыли с одной сделки. Сейчас у нас вторая сделка. К сожалению, я не успел в нее зайти, она очень вкусная, по токену ISLE. Он тоже только что залистился на бирже MEX, на бирже Gate, и смотрите, какая тут разница в ценах. На бирже MEX он стоит 0.11, запомнили? 0.11. А на бирже Gate он стоит 0.057, то есть разница в 100%. Прикиньте, 100% спред, разница между ценами. Но, к сожалению, я не успел зайти в эту сделку, это надо было прям очень быстро открывать, закрывать сделки, я не был готов, что я найду такую сделку на 100% профита, на 100% спреда. И да, такие возможности тоже бывают, если вы работаете очень быстро, у вас заранее подготовлены средства, переведены на торговый аккаунт, и вы готовы зайти в сделку на разных биржах, на этих вот, тогда вы можете забрать, конечно, очень вкусную прибыль. Вы сами видите, что токен на Мексе просто нереально льется, а на гейте он стоит, вот, кстати, уже начали сходить цены, то есть на гейте он уже 0.08 стоит, а до этого стоил 0.05, то есть разница в 100%, это жесть, да, огромный спред. Но я все-таки решаюсь попробовать зайти, забрать хотя бы небольшой спредик, потому что он еще до сих пор имеется, у нас есть разница в ценах, и, естественно, мы ее будем забирать. Я шорчу на Мексе, открываю шорт на Мексе, и одновременно с этим буду покупать токен на споте на гейте. Блин, я забыл перевести средства USDT-шки на свой аккаунт, поэтому, наверное, надо просто сейчас закрыть позицию. Сейчас посмотрим. Нет, у меня нет USDT-шек, не успеваю перевести. И когда у вас такое происходит, то лучше, блин, закрыть позицию от греха подальше. Токен сейчас у нас как раз-таки падает, у нас открыт шорт, и сейчас мы заберем небольшой профит. Вот, в принципе, 30 баксов, ну, там баксов от 15, можем сейчас забрать. И посмотрим, сколько у нас получилось. Итого у нас получилось 13 баксов профита тоже. Быстренький такой шорт, мы даже не успели толком зайти в сделку, в арбитражную возможность эту. И шорт, ну, токен начал падать, и мы забрали шорт 13 баксов. Итого там 274, тут 13. И сейчас еще одна сделочка будет, опять же, по токену WOW, так как спреды сохраняются, поэтому нужно забирать, пока есть такая возможность. Арбитраж будет между гейтом и мексом. На мексе я покупаю токен на споте, 2500 токенов мы купим, отлично, покупка прошла успешно, и будем шортить токен на гейте, тоже на 2500, соответственно, чтобы находиться в дельта-нейтральной позиции. Блин, я забыл опять перевести токены, поэтому пока что давайте лучше закроем позицию, там выйдет буквально копейки, мы заработаем на заходе на мекс и закрываем позицию, потому что, опять же, вот из-за того, что такая дикая волатильность, ты просто не успеваешь перевести средства с одного аккаунта на другой аккаунт, и в итоге ты пока открываешь сделку на одном аккаунте, на втором аккаунте ты забыл перевести бабки, у тебя нету бабок, чтобы открыть противоположную позицию, чтобы забрать шорт, поэтому лучше заранее все проверять, заранее
заранее все подготовили, средства, чтобы у вас лежали на спотовом аккаунте, на фьючерсном аккаунте, чтобы вы могли открывать сделку одновременно. Так, ну что, деньги я подготовил, я перевел их на гейт, на фьючерсный аккаунт, теперь можно снова заходить в позицию. Ждем подходящего момента, чтобы зайти в позицию. Так, у нас снова появилось расхождение в ценах, потому что на Мексе он стоит 0.35, на гейте он стоит 0.4 уже, поэтому можем, в принципе, попробовать сейчас зайти в сделочку и забрать этот спред. Заранее готовим ордер на покупку на бирже MEX по цене 0.37 на 2500 токенов, и одновременно с этим откроем шорт на бирже Gate, чтобы, соответственно, забрать разницу спреда в ценах. На бирже Gate мы открыли шорт успешно, а на бирже MEX мы покупаем токены. В итоге я решил зайти на 3000 токенов. Сейчас на 500 токенов я усредняюсь, в итоге у меня позиция общая на 3000 токенов на бирже Gate, и на MEX мы покупаем тоже на 3000 токенов, чтобы находиться в нейтральной позиции, чтобы у нас был и спотовая покупка, и шорт, соответственно, с которого мы будем зарабатывать. Еще раз, тут важно понимать принцип, почему я шарчу на бирже Gate, потому что там цена гораздо выше, там цена у нас 0.4, на бирже MEX у нас цена 0.35. У нас есть спред, который мы должны забрать, так как мы занимаемся арбитражом, мы забираем эти неэффективности на рынке, поэтому там, где цена у нас дороже, мы шортим, там, где цена дешевле, мы покупаем. Так, можно потихоньку закрывать позицию, у нас, соответственно, куплено 3000 токенов, поэтому эти 3000 токенов мы сейчас будем сливать. Мы их покупали по 0.34 примерно, и сейчас будем сливать их по 0.35. Все, на MEX мы нашу позицию продали, теперь переходим на биржу Gate.io, ждем, пока немножко токен еще упадет, чтобы побольше забрать, побольше, и ставим ордер на лонг, то есть, соответственно, у нас был открыт шорт, мы лонгуем, чтобы купить, чтобы закрыть нашу шортовую позицию. И отлично, у нас выйдет с этого, давайте посмотрим, позиция закрылась, посмотрим, сколько у нас получилось забрать с этого шорта. Итого, у нас получилось забрать $81 с шорта, это у нас повторный шорт, первый у нас шорт был на $274, сейчас у нас $81, плюс мы еще продали в прибыль позицию на Мексе. Так, давайте теперь введем все данные в таблицу, поскольку мы купили, поскольку мы продали и сколько в итоге получилось заработать с токена VAL. Итого, давайте посмотрим, сколько получилось заработать. Так, токен VAL, арбитраж между Gate и MEX, видно цену закрытия, цену покупки, цену продажи. Соответственно, мы заходили на 3000 токенов и смогли забрать сколько? 380 баксов. Неплохая такая прибыль на листингах. Новые токены не только залистились, дикая волатильность, и благодаря этому появляются большие спреды на разных биржах. И с буквально одного токена, с 2 сделок на листинге за несколько минут получилось заработать 380 баксов. Достаточно такие хорошая прибыль. По примеру этой сделки вы можете сами заходить на листинги и зарабатывать на токенах. На бирже Gate, MEX это биржи, в которых часто очень появляются новые монеты, и там часто появляются спреды между биржами. Поэтому вы можете на этом зарабатывать. Я сделал обзор своей сделки, которую я провел. По примеру этой сделки вы можете точно так же проводить и забирать арбитраж на разных биржах. И суть этой сделки в том, что мы забираем арбитраж благодаря споту и фьючерсам, потому что зачастую, когда новые токены листятся, мы не можем их между биржами перекидывать. Было бы классно, если бы мы смогли купить токен дешевле на одной бирже, перевести на другую, продать его там дороже, межбиржевой арбитраж, но, к сожалению, на новых токенах выводы и вводы закрывают, поэтому мы можем воспользоваться только спот плюс фьючерсом арбитражом, покупая позицию на одной бирже и, соответственно, шортя на другой бирже. Таким способом заработка вы можете заниматься как в боковике, как на листингах, так и на росте, на падении, то есть это универсальный способ для того, чтобы фармить доллары на свой счет. Искать такие сделки вы можете благодаря сервису Arbitrage Scanner. Я уже много раз его рекомендую. Переходите в вкладку Arbitrage Products, Arbitrage Perpetuals, выставляете настройки, выставляете сумму, на которую вы хотите зайти в сделку, выставляете минимальный профит, максимальный профит, биржи, на которых вы хотите арбитражить, и вам сервис автоматически выдает сделки. Вам лишь нужно зайти на одну биржу, где купить токен на споте, на другой начать шортить и забрать этот спред, разницу между ценами. Сейчас у нас рынок очень активный, потому что биткоин растет и появляются спреды. Посмотрите, вот есть по токену XMR. Покупаем мы на споте на MEX, шортим на фьючерсах в Bybit и забираем разницу практически в 7% профита. Да, это не такая сделка вкусная, как у нас вышло по токену VAL, потому что токен VAL у нас вышел на 15% спред и 380 баксов, это прям очень сок. Такие сделки бывают достаточно редко, но если следить за ними, то можно найти такие вкусные спреды. И вот разные сделки по токенам MLT, по XMR вообще на разных биржах, на HTX, на MEX, на Binance. Вот также, кстати, между одной биржей тоже можно, видите, MEX покупаем мы, получается, на споте, и на фьючерсах у нас есть разница в ценах между токенами, и мы можем на фьючерсах шортить прямо на одной бирже. Купили на споте, и на этой же бирже шортим, и забираем разницу в 6,8% профита. Также у нас показывается фандинг, соответственно, если у нас фандинг положительный, то можете зарабатывать на фандинге. Посмотрите, здесь фандинг вообще 1%. Прикиньте, 1%. Вы мало того, что зарабатываете на самой сделке, так вы еще и фармите фандинг. И у нас есть много видосов на эту тему по фарму фандинга, поэтому тоже смотрите наш канал, чтобы быть в курсе того, как зарабатывать на арбитраже криптовалюты. Помимо этого есть арбитраж скринер, это у нас обычный арбитраж между биржами. Выбираете те же настройки биржи, депозит ваш, минимальный профит, и вам выдаются сделки, которые вы можете провести. Соответственно, у нас показывается токен, потом показывается биржа, где нужно купить и куда нужно перевести токен, чтобы продать, и профит, который вы заработаете. Благодаря сервису арбитраж сканер вы можете автоматически искать такие сделки по арбитражу криптовалюты. Неэффективности на рынке возникают всегда, и кто-то пользуется этой возможностью и забирает профит, а кто-то думает, куда пойдет цена вверх или вниз и пытается угадать. Лично вам
выбирать, на чьей стороне находиться. Я уже свою сторону выбрал, я выбираю арбитраж криптовалюты. Это способ, чтобы зарабатывать на рынке криптовалют, неважно куда пойдет цена, вверх или вниз, на листингах, либо на спокойном рынке. Всегда есть неэффективности, которые арбитражники забирают. И на нашем канале много полезных видосов на эту тему. Поэтому смотрите наше видео, ставьте лайк, подписывайтесь, делитесь роликом с друзьями. Но мы с вами увидимся в следующих видео. Всем удачи, всем пока!